Этот прорыв вследствие длительных генеральских интриг. Ага. То есть обескровливание войск <клышь> на участке фронта, за который отвечает э генерал, э который затылок дышит Цирский. То есть в результате, так как сырский реально командует всем, <клышь> э на этом участке э бригады обескравливаются, пополнение поступает не в них, а формируются какие-то новые. То есть на самом деле все в руках Сырского. То есть обвинять любого э, командира или командующего на направление практически невозможно. Потому что в данном случае по этой конфигурации очевидно следующее. Э -э, у этого генерала нет резервов. Угу. У этого генерала истощены бригады, которые держат рампу. А вот у господина Сырского есть какие-то там э -э, амбиции на Сумском направлении. Какие-то наступления, какие-то освобождения. Там, ну, э, если помните, пару месяцев назад один из э, комбатов 47-й бригады да, ну, да. Э, практически вскрыл вот эти вот э, попытки Сырского там, провести какую-то наступательную операцию без Вот. Тем самым расходы, те самые ресурсы, которые сейчас здесь не хватает. <связать> наши высокомобильные войска, сосредоточены на севере, они находятся в резерве командования основного участка фронта, потому что вот эти вот все прорывы, э, все эти кризисы, они должны локализовываться резервами высокомобильными и высокобоеспособными, такими как 47-я бригада, 80-я бригада, 95-я бригада. <связать> вот. А их у Дропатова, командующего... Портятся, точнее, уже дня переименовали это э, группировку. Их у него нет. Зато они есть у Сырского на его авантюры на сумском направлении. Вот что я тут вижу. То есть э, ужасного, э, ну, в принципе, не вижу ничего, потому что все это тактическая история. Это э, пехота, которая рывком прошла десяток километров, перерезав сообщения между, э, uh -huh. скажем так, э, как, как его правильно назвать, районом, нашим тыловым районом, который будет Ружковка, э, Краматорск, и славянск и укрепрайоном э, Южно-Донецкий. Там, uh -huh. где Покровск, Мирноград там, и так далее. Э, ну, даже не по Красному а, а вот то, что за ними. Так вот, это вот э, удар в стык <coughs> этих группировок. Причем это, это гребня, это высоты. И если э, противник там закрепится, а он там закрепится, если не будут выделены своевременно э, высокобоеспособные мобильные резервы, которые будут брошены в встречный бой. То есть туда надо бросать войска в встречный бой. На встречные бои способны э, не все войска, ну а, да. только, а только класса песантно-штурмового, э, uh -huh, uh -huh. скажем так. То есть на это способна «Трешка», на это способна «95-я», uh -huh. «80-я». Э, ну, боюсь кого-то обидеть, но ну, в том числе у нас «Гвардия» у нас 12 й 12-я бригада. И, кстати, там, насколько я понял, 12-ю бригаду туда угледали. А она, по крайней мере, какой-то батальонно тактической группы туда вошла. Ага. Там больше озвучивать не могу, даже если бы знал. Но бригада Азов уже озвучила, что он любит на бой. Ну, то есть, на самом деле, понимаете, тут не только нам тяжело. А вот те войска, которые введены в этот глубокий прорыв, посмотрите, какая у них логистика. Переверните сознание и подумайте, насколько им тяжело. Так вот, срезать их можно. Но для этого нужна воля командующих, главнокомандующих, которые предоставят ресурсы, которые могут это дело срезать, с большими для противника потерями. Но, учитывая, кто у нас главнокомандующий, я допускаю, что этого не произойдет а будет э, даваться капельно для того, чтобы uh -huh. показать, насколько типа, бездарен Дропатый. и вот он провалил фронт. На самом деле за это все отвечает Сырский. Потому что Драпатова возможности крайне ограничены. И его последний демарш, когда он там заявил о том, что э, прошу меня уволить с должности командующего высокопытных войск, uh -huh. по сути было заявление на том, что я с, ваш, с теми полномочиями, которые мне кастрировал, по сути, сырский, не могу выполнять эту функцию генерирования сил. Понял. Потому что э -э, Камбригов снимает и назначает лично сырский. Э -э, кому сколько отправить боеприпасов, решает лично сырский. Кому сколько отправить пополнения и какого, реша -э, решает лично сырский решение формирования новых бригад из новых людей, которые могут получить боеспособность, приобрести боеспособность, ну, в лучшем случае через полгода, решает Сырский, вместо того, чтобы этот людской ресурс направить боевые бригады, которые вот там, вот на этой линии, истощаются, теряя людей. Не только в виде боевых потерь. Разные есть причины ухода из армии. Ну, например, моя причина, да. То есть просто по болезни. То есть я как бы не смог продолжать э, вести э, образ жизни полевого офицера. Просто по здоровью. Вот. Ну, там еще наложилось там и политические то, что делал дела. Интриги, что называется. Вот. Так вот, я считаю этот прорыв следствием интриг сырского. Я могу прям официально от своего имени его в этом обвинить. А, потому что я знаю, как все устроить, И изнутри, и с верхних этажей. Вот лично с у меня нет коммуникации. Никогда я его, я его видел один раз из -за. а, в табе а, а, точнее, на командном концерте. А, но для меня абсолютно все очевидно то есть э, ОСУ впортится в условиях, условия когда э, у них нет возможности купировать прорыв а прорыв возникает причине истощения бригад которые не пополняются вот это например вот этот прорыв он в принципе продолжение того прорыва который был в полосе 110 бригады второго uh -huh. э -э -э то есть они вот в этот стык как дальше долбят, и они его расширяют. А у нет возможности заткнуть их. Нет, нечем. Нечем. На самом деле, вот в таких случаях должны вводиться войска. Ой, Высокомобильная. Я повторюсь, класса, класса трешки, восьмидесятки, девяносто пятки. Я не говорю о моей, там, двадцать четверки, потому что она уже не такого класса. Она тоже очень давно стоит на этой рамке, и тоже уровень истощения ее достиг критичного уровня. В результате противник имеет успехи на направлении я И будет их иметь, если политика сырского продолжится по формированию абсолютно недоиспособных бригад новых ну, 160 -х. вот за счет э, нулевого пополнения бригад которые в суд тяготы боевых действий на основных противников. вот как-то так понял то есть я не вижу в этом грандиозного кризиса но учитывая кто командующий и какие у него сейчас тактические цели а тактические цели у ну, него сейчас сожрать Тропатова. Любой А так как Тропатый отвечает за это направление, то Сырского очень устраивает провалы на этом фронте. Потому что служит он не родине, служит он своей карьере. А Тропатой гораздо больше угрозы его карьере, чем российская армия. Давайте сразу проанализируем потенциально, как может развиваться этот прорыв. То есть вы говорите о том, что посмотрите, включите мозги, переверните ситуацию, посмотрите на логистику. Но я думаю, что слишком мало людей, как бы может включить мозги и посмотреть на картинку глазами действующего военнослужащего или военнослужащего, как бы, который знает, каким образом вообще логистика строится на Донбассе и чем чреват этот прорыв. Все-таки оценки, которые говорят о том, что подобный прорыв это едва ли не самое страшное, что происходило с момента февраля 2022 года, ну, значит, как бы и задача по срезанию, она не такая-то и простая. Насколько я понимаю, из того даже ландшафта, который я вижу, то прорыв получил возможность дестаться каких-то господствующих высот, в первую очередь. Я правильно понимаю это? Ну, на участок между Доброполием и Шаховым я проехал, наверное, больше тысячи раз. И uh -huh. вот этот район, который там, там на э, глины, э, карьеры, глиняные, вот на этих высотах, я очень хорошо его знаю. У нас там стрелковый полигон нашей бригады, теловой район, там где отдыхали мои uh -huh. разведчики между между вахтами. Э, Я очень хорошо знаю этот район. Рельеф там э, такой, что если бы там были войска, то противник бы не, не, не продвинулся. Войска uh -huh. uh -huh. я имею в виду не только пехоту, но и дроноводов, которые контролируют килл э, э, То есть там нет киллзонов, uh -huh. там некому контролировать. Uh -huh. Там э, они абсолютно безнаказанно прошли, потому что никто им не создавал препятствий. Почему? Да, потому что всем этим командует вот, Кракевич, там я написал, и И, знаете, тот же Драпады, там немножко, немножко положение и немножко, практически таком же, как когда он числился командующим Сибгутом. Почему числился? Потому что его откомандировали на фронт, назначили его его заместителя, которому ему не позволили поменять. Ему вообще никого не позволили поменять в руководстве сокопа mm -hmm. Вот, Но для общественности он был командующим. И поэтому он отвечал и за ТЦК, и за комплектование вот этих вот новых наркорожденных mm -hmm. бригад, ну и так далее. За все, все дерьмо, которое у нас в армии происходит, он де-факто, точнее до Юра как бы... Ну, хотя на самом деле формально не отвечал, потому что он был командирован на фронт. Вот, но все общество знало, что он командующий. Ну, вот как бы вот, грубо говоря, под его именем все вот эти паскудные дела проводились. Ну и у этого генерала значит, сдали в какой-то момент нервы. И э, после очередного ЧП э, по вине людей, которых ему не давали снимать которые не воспринимали его как командующего, понимая, что де-факто командует Сырский, сухопутные войска. Вот. Он написал заявление, что снимите меня нахрен и отвечайте сами за вот это. Вот. И ну, этим обнажилось, обнажился конфликт. А ревность Дропатому, ну потому что он блестящий генерал, блестящий. И на фоне серости, которая которая сам Сырский и все, что вокруг него окружает, это инородное тело. И они готовы провалить фронт для того, чтобы его сожрать. И вот сейчас я вас уверяю, что Сырский имеет, конечно, очень озабоченный вид, но потирает под столом руки. Произошло то, к чему он стремился. Ага, ага. А, так, ну эту же оценку имеет, например, тот же комбат Шершин, Шершин который вы упомяну, упомянули из 47-й бригады, а, он прямо говорит о том, что пока мы продолжаем, продолжаем наступать и отштурмовываем крайне важные руины домов и с спроможные силы на Сумскому напрямку, мы имеем обстановку на Покровске. И что это очень напоминает события во время сдачи Очеретинова, которая создавала хаос, критическую ситуацию на направлении и в дальнейшем обеспечивала, обеспечивала успех врагу в оккупации. Вопрос такой. Если вот это вот как Может, бы... Можно Да. да вот мне это больше напоминает все-таки не Очеретина, потому что, как по мне, Очеретина это последствия управленческого хаоса. То есть вот те бездари, которых назначал Сырский, они просто не могли взять под контроль ситуацию, потому что они не умеют это делать. И вот этот провал от э, Авдеевки до Покровска, э, включая э, потерю Очеретина, как одного из рубежей обороны, связан с управленческим хаосом, э, в котором не могли навести порядок э, бездари, которых назначает Сырский. Бездари, но при этом насмотрящие в глаза своими оком. Так вот, мне это больше напоминает историю с Авдеевкой. Там, где Сырский, находясь на, по сути, перед носом его группировки, идет к стульям северного фланга Авдеевки, он снаряда лишнего не дал для того, чтобы мы там разгромили. Мы все свои заначки истратили, размотав там минимум три батальонные колонны в ноль, и у нас кончились снаряды. Ага. А мы, ну конкретно моя бригада была в подчинении Сирск. А наступление шло на Авдеевку. За Авдеевку отвечал уже не Сырский. А Сырский ждал назначения на главкома. Тогда как раз рокировка э, Залужного должна была произойти. И ему да. нужно было, чтобы был провал на фронте, за который не он отвечает. А де-факто он командующий сопутными войсками. Потому что в отличие от Сырского, Залужный делегировал все полномочия командирам. Ну, то есть, чтобы из них спросить, надо дать им полномочия. Поэтому Сырский назначал камбригов и решал 90% вопросов в сухопутных войсках, которые отвечают за генерирование сил, И поэтому у него на Хортице было относительно все хорошо. А вот на Тавре, у, мягко говоря, не очень гениального Тарнавского, все хорошо не было.